Все дежурства шли бесконечные высокие давления. То ли буря магнитная была сегодня, то ли еще какие-то вспышки на небесных светилах. И вот опять женщине 55 лет, повышенное артериальное давление. Дорога до указанного адреса заняла совсем немного времени. Дом располагался в одном из недалеких, в хорошем смысле этого слова, спальных районов города. И вот я уже поднимаюсь по лестнице, держа в голове стандартный набор вопросов для сбора анамнеза. Заветная дверь распахнулась, и на пороге возникла худая, суетливая женщина с взволнованным и одновременно недовольным лицом. «Наконец-то! Я уже думала, помру! Что так долго?» Это были ее первые слова еще до того, как я успел переступить порог квартиры. Я молча по привычке сверил время с момента вызова. Доехали более чем оперативно. Вслух же ничего не сказал. Дамочка, судя по всему, была шибко нервной, а многолетний опыт научил меня главному правилу общения с подобными пациентами. Любое оправдание будет воспринято как агрессия, а дальше пойдет по накатанной. Вы имеете право хранить молчание. Все, что вы скажете, может быть использовано против вас. Формула из американских фильмов применялась с успехом и у нас. Поэтому я молча кивнул и приготовился войти внутрь. «Берите бахилы», — властно указала она на коробку у порога, преграждая мне путь в жилище. Я посмотрел на свои не самые чистые после десятка вызовов ботинки, потом на тонкие глубокие мешочки, торчащие из коробки. Бахилы надевать мы не обязаны, и все такое. Но начальство наше в этом вопросе всегда принимало сторону пациентов. Были, конечно, случаи, когда некоторые фельдшеры после спора с пациентами насчет бахил просто разворачивались и уходили с адреса. Но после этого сразу попадали на ковер с последующими объяснительными, лишением премий и прочими санкциями. Такие вот дела в нашем датском королевстве. «Спасибо, я лучше сниму ботинки», — ответил я, скидывая их в прихожей. Тем более давно уже мечтал сделать это. Женщина, которую звали Валентиной Ивановной, фыркнула, но пропустила меня в прихожую. Пройдя в коридор, я ожидал, что мы наконец-то приступим к осмотру. Но моя спутница внезапно исчезла на кухне и вернулась с новыми указаниями. «Вам нужно вымыть руки», — заявила она, указывая мне дорогу в ванную комнату и вручая мне кусок нового мыла и чистое, свернутое в трубочку полотенце. Обычно я пользуюсь перчатками, но и тут спорить не стал. Без лишних слов зашел в ванную, вымыл руки с мылом и вытер их предложенным полотенцем. Каково же было мое удивление, когда Валентина Ивановна, стоявшая все это время у двери и внимательно следившая за всем процессом, тут же при мне взяла использованное мыло и полотенце и швырнула их в мусорное ведро. «Вы же по разным домам ходите. Мало ли что», — пояснила она. «Там микробов подбираете, которые даже в стирке не поддаются». В тот момент я окончательно понял, что имеет дело не просто с тревожной пациенткой, а с человеком с манией чистоты и многого еще неизведанного пока. Молча последовал за ней в комнату, где наконец-то приступил к непосредственному выполнению своих обязанностей. «Давление у вас совершенно нормальное», — констатировал я, глядя на тонометр, который показывал идеальные 120 на 80. «Так я же до вашего приезда таблетку приняла», — тут же парировала женщина. «А то ведь можно было и не дождаться вас. А голова у меня все равно болит. Вы же должны что-то сделать». Я объяснил, что головная боль может быть остаточным явлением после скачка давления и порекомендовал принять любое стандартное обезболивающее, например, нурофен. Однако моя собеседница была настроена решительно. «Ну вы же врач! Что, просто так приехали, получается? Давление измерить?» – жаловалась она. «Сделайте мне обезболивающий укол. Это же намного лучше и быстрее любой таблетки». И вот здесь наша короткая экскурсия в мир ее тревог и маний подошла к своему логическому завершению. Если бахилы и необходимость мытья рук я мог еще как-то принять, то здесь начиналась та самая черта, переступать которую мне запрещала инструкция и простое благоразумие. «Валентина Ивановна, я не могу сделать вам укол без показаний»,
максимально мягко, но твердо ответил я. Ваше давление в норме, состояние стабильное, оснований для инъекции нет. Лекарства я не имею права колоть просто так. На ее лице мгновенно отразилась обида, гнев и разочарование. «А, понятно», — язвительно бросила она. «Значит, вы просто вредничаете. Специально не хотите помогать. Ну ничего, я знаю, что с вами делать. Я вам такое устрою. Попомните меня еще». На этой мажорной ноте наш диалог и завершился. Я собрал свою укладку, еще раз вежливо попрощался и покинул квартиру, оставив за спиной недовольное фырканье и ощущение неприятного осадка на душе. О том, что именно она имела в виду под словом «устрою», я узнал на следующее утро, когда, придя на подстанцию, был немедленно вызван в кабинет к заведующему. «У нас жалоба», — без предисловия сообщил он, протягивая мне лист бумаги. «На тебя». Первой моей мыслью, конечно же, была о вчерашней героине. «Та самая женщина?» — уточнил я. «Так у нее никаких показаний для инъекций не было, я ничего не нарушал». «Дело не в инъекциях», — покачал головой заведующий. «Она жалуется, что ты не надел бахилы». Я даже на секунду опешил от такой наглости. «Так я же снял ботинки», — попытался я объяснить абсурдность обвинения. «А она...» — продолжил заведующий, смотря на меня поверх очков, — «утверждает, что ты наследил на ее белом ковре своими грязными носками». У меня в голове все перевернулось. «Да какие грязные носки? Я по земле в них не ходил, меняю регулярно». Она вот пишет, что ей пришлось выбросить ковер из-за санитарных соображений и требует от скорой помощи возместить его стоимость. Выбросила она на самом деле или не выбросила, кто ж его знает. Но становилось совершенно очевидно, что Валентина Ивановна выбрала себе вот такую месть. И мстя моя будет страшна. Что самое интересное, в жалобе ни слова про несостоявшийся укол. Начальство снова ничего не захотело слушать. Да и о чем можно было говорить, если бахилы даже выдавались бригадам в обязательном порядке под роспись, по несколько пачек на каждое дежурство. В общем, мне пришлось написать пространную объяснительную, в которой я детально изложил всю хронологию визита, включая историю с мылом и полотенцем. К счастью, наше руководство не стало требовать с меня никаких денег, ограничившись формальным разбором ситуации. Спасибо и на этом, как говорится. Такое бывает, к сожалению, в нашей работе. И эта история лишний раз доказывает, что фельдшер должен быть не только хорошим диагностом и лекарем, но еще немножко юристом, немножко психологом, а иногда просто дипломатом, дабы выносить любые обвинения и претензии со стороны не только пациентов, но и собственного начальства. Ибо наша настоящая работа – это все-таки помощь пациентам, а не бесконечные споры об ахиллах и коврах. А что вы об этом думаете? Пишите в комментариях.